Исторический центр в основном центр Одессы. И вот чтобы здесь как можно было больше доступности, потому что как бы многие приезжают, многие спрашивают, это говорит, а вот можно мы к вам приедем? Да конечно, говорит, можно. А, говорят, а как мы там будем вот, вот по транспорту передвигаться, по доступности? Многое делается в городе, но хотелось бы, конечно, чтобы оно еще было больше, доступнее и свободнее. У нас была мета, чтобы наше место было так, как оно у нас есть, очень гарно, туристичное. Ми хочемо, щоб у нас були туристичні маршрути, інклюзивно доступні, Тобто, щоб людина могла скористатися безсторонньої допомоги нашим містом, нашими вулицями, нашими тротуарами. Так як цей рік в Одесі міська рада об'явила ріком доступності безбар'єрності, то ми хочемо, щоб наше місто. преобразовывалась, покращивалась в сторону безбарьерности и доступности. Сейчас как раз и есть ознакомительная прогулка для того, чтобы выявить неудобства, недостатки в пешем таком перемещении для людей, которые находятся в колясках. И находя эти неудобства, мы их отмечаем, а потом мы их устраняем. И то есть в следующий раз этот маршрут уже будет гораздо более удобным. А сейчас мы как первопроходцы. Во-первых, по всему историческому центру можно. От, я не знаю, от Ланжероновской, Гоголя до Арнаутских. Да без проблем. Плюс та же Молдаванка. Все есть. Маршрутов миллион. Да тут хоть ровные более-менее тротуары. Там все поломано. Там да, там вопроса нет о том, чтобы гулять не стоит. Не получится никак. Здесь, да, более того, в первый раз, когда вот мы общались и ходили тоже с представителями горсовета, с безбарьерными, тоже с представителями этой организации, мы первый маршрут прошли, мы его сделали. То есть, когда мы шли, нам было тяжело. Мы переносили вот так вот коляски, проезжали, а сейчас там можно ездить. Мы сделали пандусы после экскурсии. Сложність цього пантуса в тому, що он не соответствует ДБН. Тобто людина на кріслі яка користується кріслом колісним, з ураженням пшеного травми позвоночника, вона не заїде. Дуже великий уклон. Уклон повинен бути вісім градусів, не більше вісім градусів. Розумієте, тут. ну... Что-то видел, что-то нет. Хорошо, когда есть такие люди, которые проводят такие мероприятия, и эти мероприятия более становятся доступны вот именно для нас. И можно больше узнать для себя про свою родную Одессу. Перекрестки, плюс подземные переходы, не все оборудованы электроподъемниками. Некоторые могут не работать к сожалению. В центре меньше безборьядность. Хотелось бы, конечно, чтобы было больше. Но я думаю, в будущем это все наладится. О, спасибо. Дивіться, от, наприклад, пандус є, але він там знаходиться. А більш зручніше було б, щоб він був саме тут. От такі дрібні якісь проблеми, їх виправляти і все буде добре. От дивіться, необхідно, щоб тут була така решітка. Тоді буде зручно. А так це дійсно проблема. Да, людина, яка не, не підніме передні коліща, вона ну, буде, може, може випасти, розумієте, бачите, вона раз і все. Для тех людей, которые действительно хотят узнать историю, любят историю, просто нужно ходить на экскурсии, читать книги, слушать людей, общаться с людьми. Потому что их еще очень-очень много в этих домах, в этих дворах. Вот она, одесса здесь. Если мы говорим о двориках, о дворовом пространстве, которое очень актуально всегда и у всех. Это нужно просто тоже оборудовать определенную вот низовую часть ворот, чтобы была доступность. Понятно, что в самом дворе там ремонт, не ремонт, уже как там проехать это уже такое дело. В дворе, конечно, тяжело перемещаться, сами понимаете. Ну, вот оно вот такое, еще нет асфальта. И еще бывает часто, если собачка кошечка, это то тоже надо устроена.